лихачей. Ей-ей-ей, жги кали руби, едете сотня, ой да казаков лихачей. Эй, попереди командир наш боевой, и он из команды да ребята, все за мной. Ей-ей-ей, жги кали руби, и он из команды да ребята, все за мной. А за мной, братцы, не робей, не робей, на завалы, ой да поспешайте поскорей. Ей-ей-ей, жги кали руби, на завалы, ой да поспешайте поскорей. На завалах мы стояли, как стена, пуля сыпалась да жужжала, как пчела. Эй-эй-эй, жги кали руби, пуля сыпалась да жужжала, как пчела. Пуля сыпалась да жужжала, как пчела, молодого, ой да командира ранила. Ей-ей-ей, жги кали руби, молодого, ой да командира ранила. Ай, что за это, ай, за донские казаки, колють, рубють, ой да и сажают на штыки. Ей-ей-ей, жги кали руби, колють, рубють, ой да и сажают на штыки. А нам не страшны ружья, пуля и снаряд, разобьем-то мы весь да вражеский отряд. Ей-ей-ей, жги кали руби, разобьем-то мы да весь вражеский отряд. Разобьем-то мы весь вражеский отряд, и вернемся мы на Тихий Дон назад. Ей-ей-ей, жги кали руби, и вернемся мы на Тихий